Сударь и сударыня, мое почтение, сегодняшнее стихотворение о гражданском долге и прочей лабуде подобного рода. Дементьев Андрей Дмитриевич. Я ничего и никому не должен. Не должен клясться в верности стране за то, что с ней до нищеты я дожил, за то, что треть земли моей в огне. Я ничего и никому не должен. Мне молодые волки не указ. Они, конечно, много нас моложе, но вовсе не талантливее нас. И новый мир по-старому ничтожен. Среди своих раздоров и корыт я ничего и никому не должен, поскольку никогда не жил в кредит. Всем спасибо.